Thank you. Шановная аудитория, дорогие телезадаччи и та радиослушатели, в эфире Лотнажи, очень на борти правды на вашем убочи. Мы распачинаем у нас гудинный гостевый блок. И в студии для вас присутствует Денис Муляник и Олеся Макулинка. Я напоминаю вам, что живо это не только свежие новости актуальная информация, но и платформа для живого диалога. Звоните нам в студию по номеру 050 210 08 98 и пишите на нашу страницу в Фейсбуке Life Lot Задавайте интересующие вас вопросы, поднимайте тревожащие вас темы, придавайте гласности вашим проблемам и, возможно, такие. Таким образом вони зможуть рішитися. І вже зараз у нас у студії наш перший гость Олексій Ярош, заступник Сєвєродонецького міського голови. Пане Олексію, добрий вечір. Добрий. Перш за все хотіли поговорити про спорт, про його розвиток у Сєвєродонецьку і про те, як зараз в спортивній частині освоюється бюджет на цього, на цього, в цьому році. Слава Богу, що в місті Сіроніцькі потім у депутатського корпусу і міської власті. бюджет осваивается в принципе нормально, можно было лучше, но есть на это объективные причины. И тот импульс, который мы задали в начале года, к концу года мы видим его результаты. То есть сегодня нетрудно пройти по городу, посмотреть спортивные объекты, везде сделаны там, пластиковые окна, везде утеплено, везде идут капитальные ремонты. К сожалению, был тот момент, когда я не очень контролировал подрядчиков, поэтому не завершены в некоторых спортзалах капитальные ремонты залов. Но я думаю, что к концу года мы все-таки выйдем на то, что завершим эти строительства. Например, зал борьбы у нас идет капитальный ремонт, который там не делался, там, наверное, советского союза еще. Поэтому, думаю, к концу года все-таки мы приложим максимальное старание и завершим и откроем этот зал для наших юных спортсменов. А что вот до залив в школах? Их а зараз реконструкция, или та же замена вікон, она идет? Вы имеете в средних школах? Так, в средних загальних школах. Ну это больше вопрос, наверное, в серии Викторов, да, и идут, конечно. Залы школьные первое, что стоит, это утепление или энергосберегание путем замены оконных блоков, да, конечно. А вот те стадионы, так, какие находятся в середине а, двориков, так, то есть, у кожного у кожного Ми... люди, так, в квартале, а вы відносяться до вас? Нет, они, они относятся к средней школе, конечно, к Гарано, к системе образования. Но мы работаем так, как работаем в тандеме с образованием, потому что все равно это звеньи одной цепи. То приняли решение сейчас ставить футбольные майданчики, площадки на вот этих вот как раз как раз школах, школьных спорудах, да, так, так сказать, стадионах. Я думаю, это будет как 12 я школа, вот, вот наподобие вот этого будет по всему городу. Ну, там первые три 4 я думаю, в 17 году мы должны поставить. А вот помимо, помимо ремонта э, школьных э, спортзалов и в принципе спортивных комплексов на что сейчас выделяются Северодонецке деньги в плане э, спорта? Когда мы говорим сейчас о спорте, можно говорить, что в первый раз за всю историю и так далее применять вот эти эпитеты красивые или, наверное, не очень в наших реалиях, потому что это плачевная ситуация. Первый раз за всю историю мы зафинансировали весь календарь соревнований, то есть это порядка 820 тысяч, то есть все виды спорта у нас зафинансированы. Мы можем наших спортсменов юных отправлять на соревнования, принимать соревнования, питание спортсменов, оплата судей и так далее. Вот весь календарь соревнований на 2016 год был зафинансирован. Та же самая, <связь> те же самые деньги предусмотрены и в 2017 году, в бюджете 2017 года. Поэтому на сегодняшний день можно сказать, что спорт в Северодонецке развивается, ну, можно так сказать, как никогда. Именно потому что... Э Юный спортсмен, его результат растет от соревнований. То есть тренировка ⁇ это хорошо, это, это, но повышается спортивное мастерство на соревнованиях. Поэтому мы должны, все, э, чем больше мы вкладываем в поездки, в соревнования, тем больше повышаем мастерство спортсмена. Сколько в этом году было соревнований у Северной Ну, для аналогии, по прошлому году, то есть цифры еще не закрыты, потому что в декабре еще идут соревнования. Скажем, было порядка 40 соревнований, то на ноябрь месяц уже было ну, в районе 97. Майже, ну, больше, чем да, два Да, такая динамика. А по декабрю, я думаю, что это мы выйдем, наверное, за сотню. А чи зараз появляются те же... А... З новими видами спорту змагання з нових видів спорту, які а ось, наприклад, в минулому році а з них у Сєвєродонецьку змагання не проводилися. Ну я ж вам ще розждув в минулому році. совсем плохо было соревнование. Поэтому любой вид спорта, который мы берем, мы увеличили количество соревнований, мы проводим, мы ездим на областные турниры. Область включилась очень хорошо в этот процесс. Поэтому до областных соревнований финансирует местный бюджет. Свыше уже финансирует область. Поэтому в этом тандеме мы тоже работаем, за что я очень благодарен и спорту областному. И поэтому соревнования сейчас проводятся... Ну, по всем видам спорта это беспрецедентно. То есть наши дети ездят по всей Украине, ездят в города, приезжают к нам, мы проводим турниры, то есть в этом направлении все хорошо. А если говорить о развитии видов спортов, которые не были популярны в нашей области ранее, вот, к примеру, зимние виды спорта? <с. <с.> зимние виды спорта были очень популярны в городе Свердонецке, это тот же хоккей, фигурное катание. Трудно говорить о развитии этого спорта без льда в ледовом. Но сегодня мы, у нас было совещание, и сегодня на той неделе мы приняли решение, что если будет морозы, мы сейчас зальем каток на запасном поле. То есть рассматриваем этот вариант, если погода немножко подержится, чтобы хотя бы начать немножко вспоминать, что в был хоккей. Потому что надо уйти от катаний на озерах, потому что были эти несчастные случаи, ужас этот был. Поэтому принято решение, если немножко погода нас в этом плане поддержит, мы позаливаем катки в тех местах, где это возможно технически, там свет, чтобы было, чтобы было раздевалки, чтобы ну, можно было прийти, нормально покататься на коньках, там, может быть, даже хоккей поиграть, там, фигурное катание и так далее. То есть это, это, это рассматривается, но тут погода у нас должна не подвести в этом плане. А гроши есть финансирование? Гроши а то, я, это я... достаточно большая сумма, лид. А, но я вам скажу так, что на сегодняшний день весь депутатский корпус и мое в этом плане уважение к ним поддерживают очень спорт. И очень сложно не дать деньги на наших детей, на нашу детвору, чтобы они катались на коньках. Ну, то есть, мне кажется, здесь... І от щодо грошей, ті а, ремонти, які були проведені ну, в цьому році, вони були за рахунок місцевого бюджету чи залучали гроші? А ось багато зараз міжнародних компаній, міжнародних програм, які діють в Луганській області. А багато районів користуються, пишуть якісь гранти відповідні на заміну не, на енергозбереження. В Сєвєродонецьку таке працює? К великому сожалению, німножка не був відділ молоді і спорту. он был то готов, не был наверное немножко готов экономический отдел включиться в эту, в эту программу. Мы сегодня немножко там прозевали некоторую помощь, которую там нам хотели оказать. но опять же на словах у нас вся проблема в том, что на сегодняшний день не существует проектов. То есть для того, чтобы попросить деньги у инвестора, нужны проекты. Проектов нет. Для того, чтобы сделать проекты, это нужно блять, конкурсы и так далее. Поэтому вот в этом была заминка. Что строить есть. И ну, я думаю, в 2017 год мы немножко научились в этом плане. И в 2017 год у нас будет, наверное, ни один и не два, не три проекта, которые мы сможем представить и тоже в, то в ПРООН и так далее, чтобы, так сказать, и нам помогли нам это сделать. А вот эти проекты, их должен писать ваш отдел, или это какая-то специальная людина? Это, нет, это не специальная людина, это проектная организация. Это проектная организация, которая выиграет тендер на разработку этого проекта. То есть мы говорим, мы хотим, например, сделать там, тот или иной объект. Мы проводим конкурс, проектная организация выиграет этот конкурс и делает нам проект. То есть деньги на проект заложены в бюджете. Поэтому я думаю, что семнадцатый 2017 год мы сделаем проекты и попросим, в общественности там мировой помочь нам там возродить какие-то те или иные виды спорта там спортзалов. И вот, кстати, об этом говоря, восстановление ледового дворца, как проходит, проходит ли и в какие Но, сроки все-таки наши дети смогут. Знаете, когда, мы, в когда мы встречались с вами там весной, когда я говорил, что в ледовом будет лед, это было ну как бы на грани фантастики. На сегодняшний день это приобретает не просто там реалии. То есть мы выиграли два суда. То есть, потому что любой человек, который там или инвестор, сделает э, ледовую установку ледовую, первый вопрос в, в какой собственности находится ледовый дворец, сам, собственно говоря. Мы сейчас выиграли два суда. И сейчас, я так понимаю, выше административный суд, если мы выиграем этот суд, подтверждает нашу правоту, то тогда уже начинается серьезный разговор, кто и как будет нам, поможет нам поставить эти ледовые установки. На сегодняшний день, то есть, как бы, все это очень реально, как, как никогда. Поэтому я не вижу такой большой... Единственное, что апелляционный суд, не апелляционный, а кассационный суд остался. Вот действительно та преграда, которая, из-за которой это стопинг, там, вести переговоры уже в предмете. Вот, например, как сегодняшний, ну как бы там у нас есть, если мы говорим там о планах на будущее, немножко перескака, то что бы хотелось сделать, да, в Северодонецке вот именно хотелось сделать, это в первую очередь. Футбольное поле полноразмерно на запасном. Переговоры тоже идут не просто не идут, а на сегодняшний день приезжали с Федерации футбола Украины те подрядчики, которые делают эти поля. Эти делают поля, и они замерили, то есть у нас с ними были предварительные разговоры предварительной договоренности, потому что мы не успеем в этом году, я думаю, что на февраль месяц. Начнем закладывать так называемую подушку под поле. И... А это еще занимается на Нет, февраль месяц. Ну, если февраль месяц, то у нас не настолько промерзает земля, то есть ну, это они, они в этом специалисты, строители. Вот, это первый объект, э, футбольное поле полноразмерное. Второй объект это спортивный комплекс, который возле джаза. Це спортивне ядро, так зване, так? Ну так зване, Да, я би сказав спортивний об'єкт, спортивні там сооружені будуть. І це звісно, жемчужина, це льодовий дворець льот. От та програма, яка ставиться там на сімнадцятий год. Ми, там, ну... А ось це програма, що хочете, чи що вже фінансують на наступний рік? От ну, щось на... цього передбачено в проєкті? Вы, вы имеете в виду, что заложено в бюджете. Так, ну, бюджет будет формироваться 22-го, надеюсь, примется э, государственный бюджет, и от него мы будем шагать, что мы будем принимать э, в местный бюджет. То все эти программы, конечно, написаны и они поданы на финансирование в бюджет. И я думаю, что тут зависит от депутатов. Ну, знаю настроение депутатов, потому что спорт, слава богу, вселенский в приоритете. Вот. То я думаю, що проголосують депутати, це вже депутатський корпус. Тут прогнозувати, будуть ли депутати голосувати або ні. Мені би хотілося, щоб так. Да. А ось це спортивний об'єкт, да. який буде біля джазу. А в цьому році, наскільки так я пам'ятаю, за нього вже голосували. 17 да. мільйонів його да. вже виділили. Да. Тобто на наступний рік вже не буде такого питання? Нет, чи? не буду. На, на, на следующий год, э, я думаю, что, ну, то есть меня поправит, может, отдел капитального строительства, как это, э, как там регламент прописан, но будет подана заявка на, на проектирование. То есть будет проектант, реально, и реальный проектант нам скажет, сколько стоит этот объект. То есть, может, это будет, там, не знаю, там 15 миллионов 720 тысяч, я не понимаю, да, то есть это проектант скажет, сколько это будет стоить. Но э, по прикидкам тех же проектантов, за 17 миллионов мы не должны выйти. То се ну, там може бути, даже буде, ну, це буде дешевше. Тому 18 млн условно горя там зарезервовано в бюджеті під этот об'єкт. Який паралека має бути, що там має бути за ці гроші? Ну, все видели, наверное, на сайте опубликованы да, эти фор-проекты. Это будет 4 корта, это будет волейбольная баскетбольная площадка, это будет э, футбольное поле, две э, ну, трети, которое там 64 на 48, это будет еще одна площадка мини-футбольного поля, это будет э, хоккейная коробка, это будет скалодром, скейтодром так называемый и уличные тренажеры. И в нас есть телефонный звонок от від наших або или радиослушателей. Добрый вечер, представьтесь, будь ласка, звідки вы телефонуете и оставьте свои вопросы. Алло, вы меня слышите? Добрый вечер, вы в прямом эфире. А, здравствуйте. Алексей, скажите, пожалуйста, как вы относитесь к личным инициативам граждан а какие э, вот как вы приветствуете какие-то проекты? Вот у нас, если вы знаете, по-моему, э, э, наш паралимпийц по вот, плаванию занял второе место. Вот как вы смотрите на какие проекты построить новый бассейн, современный? Может быть, даже, чтобы там э, занимались паралимпийцы, раз у нас есть такая э, уже... Отметимся. Спасибо Дякую за, вам. за питание. Так, ось. Я мой поклон низкий тем людям, которые ну, с, ограниченными, с ограниченными, возможностями занимаются спортом. Это, это пример для подражания. Здоровые это люди в спорт в школы ходят все меньше и меньше спортзалы. А такие люди это ну, вызывают уважение, гордость и, и это, без и у меня есть инициатива. Просто не хочется раньше для того, чтобы... То есть э, вы понимаете, да, любая моя инициатива, ее должны поддержать депутаты. Э, там, минимум исполком, а так это депутаты. Конечно, чтобы люди с ограниченными способностями и возможностями вообще посещали все спортзалы бесплатно. Там есть определенные льготные категории, чтобы это все было бесплатно. Но это должны поддержать И мои инициативы эти построить. Ну, бассейн, я бы с удовольствием построил все, что можно в спортивных сооружениях, но я боюсь, что наш бюджет не вытянет там, строительство бассейна. У нас идет, у нас заложенный капремонт третьей школы, сейчас даже идет и капремонт Садко на следующий год. То есть я думаю, что для статичного города иметь два таких бассейна, это уже достижение по... Единственное, что нужно их привести в соответствие тот порядок, чтобы там могли заниматься и люди с ограниченными возможностями. Что от меня зависит, я, я сделаю все для того, чтобы это было, ну, чтобы это осуществилось. Поэтому только мой, мой поклон тем людям, которые проставляют нашу наш город, нашу область, Украину и на международных помостах и там. Поэтому тут только. Я хочу нагадати, номер живого ефіру 050 210 08 98. Телефонуйте нам у студію, просто зараз ставте свої запитання або залишайте свої коментарі на нашій сторінці у Facebook Life Lot Life. Також одним з частин запитання була: як ви ставитеся до ініціатив громади? От, наприклад, в спортивних питаннях. Я не просто ставлюсь, я питаюсь, щоб ці ініціативи були. То есть я встречаюсь, скажем, с ветеранами спорта и пытаюсь их опять привлечь в спортзалы. То есть, потому что в спорте есть такое понятие, как преимущество поколений. Да? Молодые спортсмены, юные спортсмены смотрят на ветеранов спорта и тянутся за ними, за их достижениями, за их умением и так далее. Поэтому я все время хочу сказать, чтобы спортивные сообщества были активнее. То есть, потому что ну, человек ушел там с большого спорта, ушел просто со спорта, и он как-то начинает его начинает не видно быть. Я наоборот за то, чтобы эти люди, у нас есть, у нас есть великие спортсмены, великие. Чтобы они были в спортзалах, они были постоянно ну, как бы в контакте там, с местной властью, со спортивными сообществами, чтобы передавали свой опыт. То есть это, на самом деле это дорого стоит, это бесценный опыт. Наш, например, тренерский состав, это ну, до сих пор еще это лучшие составы ну, там, тренеров мира. Да? Там у нас есть, я же не, не один раз об этом говорил, у, нас, у меня там мой близкий друг, тренер по тяжелой атлетике, он является чемпионом мира по тяжелой атлетике. Сегодня он, он тренирует там детский олимпийский спортивной школы, где же еще как не поколения? Вот, вот ветераны должны быть вот там оттуда, откуда они вышли в спортзалах. Кстати, пользуясь случаем, я хотел бы поблагодарить за за, сказать, за славу нашего доблестного города, области и целом страны мой друг Владимир Рындя занял второе место на чемпионате мира по пауэрлифтингу, который проходил в Долгопрудном в России, поднял наш украинский флаг. Жена Володи, Елена Рындя, стала чемпионкой мира по пауэрлифтингу, заняв первое место. То есть это, это вот тот, это, это на самом деле тот пример, когда все возможно, да? Тренируется в наших спортзалах, прославляя нашу нашу державу на помостах мира, не просто там областных, городских. А от люди до вас звертаються з якимись проханнями, а, можливо, кажуть про те, що десь поганий спортзал треба відремонтувати або замінити покрівлю, стелю, ще якісь проблеми? К великому сожалению, крайне редко. рідко. Тому я не знаю, як це так повелося, але спортсмени, спортсмены, люди, які не очень привередливые. Поэтому я пытаюсь разбудить то, что спортсмен, на самом деле, это гордость города, это, ну, это гордость страны. Поэтому на сегодняшний день немножко так, ну, этот, импульс. И люди начинают говорить, то есть начали писать, там, так званий финансовые запыты в школе, которые я доношу общественности, доношу депутатскому корпусу, городским властям. И мы пытаемся, ну, наверное, на сегодняшний день 100%, наверное, 100%, там, может быть, без малого, все, все, которые так называемые хотелки, мы все, все реализовали. То есть, на самом деле, еще раз повторю, это беспрецедентно. А что Березовца хотела? Это инвентарь? На, на самом деле это хотели все. Начиная там от магнезии мазать руки и заканчивая там помостными. Да? Я вам приведу там несколько примеров, чтобы там телезрители не утомляли цифрами. Например, в Свердонецке никогда не было там, борцовского татами. Для дзюдо. Да. Мы сегодня их купили и в детскую юношескую школу. И по, по инициативе купили так называемый самбо 85. Мы купили туда еще один татами. Два. Не было ни одного, купили два. На сегодняшний день э, купили тяжелоатлетический помост, которого тоже в Севернецке не было. У нас были там, ну, так сказать, мы брали в аренду их, теперь у нас будет свой. Поэтому, э, ну там еще, скажем, в прошлом году это сложно было себе представить, что такое может быть у нас. Да. В этом году это уже как данность. В следующем году. Следующий год мы также не теряем там, этот так называемый инерцию и идем я думаю что э, инвентарь и спортивная база наших дю США будут на очень приличном уровне. Там я же там, купили штанги, купили там, боксерские перчатки, мешки там, и так далее. Я хочу нагадати нашим телевізачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете зателефонувати до нас у студію за номером 050 210 08 98 або залишити свій коментар на нашій сторінці у Facebook Live Look Live. Алексей, вот сейчас наблюдается тенденция такая, что все больше людей идут заниматься просто в спортзал и фитнес для того, чтобы ну, форму свою физическую поддерживать и меньше идут именно в глубокий в серьезный спорт. А вот по-вашему, с чем это связано и хорошо это или плохо? Я бы разделил этот вопрос как бы на, на две составляющие. На самом деле, если люди идут в спортзал, просто хотя бы пройтись по спортзалу, я уже за это не выпить бутылку пива возле телевизора, а человек пришел, переоделся там спортивной трикой пошел в спортзал, я уже за это. Но также нужно понимать, что если мы говорим о детско-юношеских школах, не о взрослом спорте, там спорте ветеранов, то так, так или иначе хотелось бы воспитать олимпийский резерв, хотелось бы, чтобы с наших малышей, с наших юных спортсменов были ну, чемпионы, которые представляли нашу державу на мировых помостах. Это этого бы хотелось. И, кстати, для поэтому мы строим надеюсь, и построим 4 корта на, на спортивном объекте возле Джаса. Это только в, в, и потому, в том числе, потому, что, чтобы мы имели возможность проводить все украинские соревнования. То есть должно быть по регламенту 4 корта. Так или иначе, но к, к великому счастью, что Северодонецк э, ну, можно назвать такой э, теннисной столицей среди статичных городов. Не просто Украины, наверное, на всем постсоветском пространстве. Столько кортов, сколько у нас – ну, я боюсь, что, наверное, нет. Я про частные не говорю где-то в частных именно там в детско юношеских школах. Нет, нет столько кортов. Эт, это, этим нужно пользоваться. Это наша, так сказать, наш, наша отличительная особенность других городов. Мы этим должны пользоваться. Поэтому у нас есть тоже выдающиеся спортсмены. Тот же там Давыденко, он с Северодонецка, первая ракетка мира. Вот, поэтому мы этим должны пользоваться, а не то, что там говорят некоторые, давайте поставим два корта, а четыре много. Но помимо физкультуры мы должны еще культивировать спорт. И спорт желательно через детский и юношеский спорт высших достижений. А это еще раз я хочу подчеркнуть, что спортсмен растет от соревнований. Нельзя просто ходить в спортзал и быть сильным на тренировке, приехать на соревнования. И, то есть от соревнований. Чем больше соревнований, тем больше прогресс спортсмена. А як зараз культивувати и а, все ж таки людей і Дітей так до спортзалів закликати. Зараз ви казали про те, що на жаль зменшується кількість людей, які відвідують спортзали, займаються професійним спортом. Як це зараз змінити? Ну, слава Богу, тенденція пішла до увіліченню. Тобто на сьогоднішній день у мене стоїть питання розширяти ставки тренерів, тому що у нас спортзали на сьогоднішній день, сім'я детської іношкіському спорті. как бы залы заполнены. И сейчас нужно вводить новые ставки тренеров. Это меня радует. Просто это, это и есть показатель нашей работы, что спортзалы заполнены. Вот. Поэтому тенденция немножко ломается в сторону улучшения. Поэтому я бы не сказал, что сейчас спорт на спаде. Наоборот, конечно, это благодаря, в первую очередь, благодаря такому, как бы кто там не критиковал, не знаю, там, депутатскому корпусу и что поддержали спорт. И результат сразу виден. Сразу видны соревнования, сразу видна наполняемость школ. Э, нет одного приходится слышать там что поехали на соревнования, деньги вернули за соревнования. Ни час не берут, я отменил, там не просто отменил, а как бы этого и не было, но все равно это где-то там под коверно когда-то было. Я отменил и строго-настрого там какие-то там добрыльные внески в спортзалы. Этого не должно быть. То есть детско-юношеский спорт во всем мире это, дотационное это дотационная отрасль, так сказать. Туда вкладывают местные бюджеты, областные бюджеты и бюджеты державы. То есть это то, что страна воспитывает поколение, которое придет на смену. Поэтому здесь еще ну, как бы брать что-то с родителей, это категорически, категорически неправильно. Поэтому мы должны сделать все для того, чтобы наши юные спортсмены как можно меньше в чем-то нуждались. Для этого мы даем толчок, во взрослую жизнь будут здоровые, сильные парни, девушки. Зараз, які Де треба, а зараз какие направления наиболее популярны? Где треба збільшувати кількість тренерів? К великому, вот понимаете, какая история, как начали мы ездить на соревнования и начали все финансировать, популярно стало все. Сейчас полезли, скалолазы полезли, теннисисты начали играть, пинг-понг на, на взлете. Если, скажем, там мы закладываем, условно говоря, там 10-15 человек в поездку, а хотят поехать 50. То есть ну поэтому по всем направлениям у нас идет у нас идет наплыв, слава богу. То есть я боюсь влазить. Поэтому это о это очень это очень хорошо. Раньше, раньше в спортзалы, скажем, в бытность моей, моей, моего спортзала, то есть я приход, я пришов на спортивную гимнастику. А у нас был конкурс э, прийти в спортзал, потому что желающих было больше, чем возможностей спортзала. Вот, поэтому я надеюсь, что мы к этому придем. Вот именно к тому, что у нас будет меньше возможностей, чем больше желающих. Мы, может быть, начнем строить и спортзалы, в том числе и арены, и чтобы удовлетворить всех желающих. Вот, вот, к, это, вот к этому надо стремиться». А сейчас есть потреба в новых видах спорта? адже зараз сейчас не стоит на месте, а каждый год появляются какие-то новые виды спорта. Ось, окрім кроме а, хоккея, а, те, то, что зависит от льда? Ну, вы имеете в виду, не открыть ли там керлинг? Ну, скажем так, мое глубокое убеждение, для того, что особенно, если мы говорим, я почему каждый раз возвращаюсь к детскому юношескому спорту, что детский юношеский спорт – на самом деле это основа и фундамент того спортсмена, кто из него в том виде спорта, в котором он будет расти. И здесь как, как нигде важно, чтобы это были настоящие специалисты, квалифицированные, которые прошли именно специальное обучение, что я не могу сказать, как говорить о новых видах спорта. Ну, я не знаю, какой вы имеете в виду, но я бы так культировал те виды спорта, которые у нас были исконно развиты. Да? Например, зачем нам нужен условно арекерлинг, если у нас будет лед, если у нас есть там хоккей, где мы там добились, были лучшие в мире. То есть я думаю, что все-таки нужно упор делать на те виды спорта, которые у нас испокон веков культивируются. Да, есть новые вения, скажем, там скейты, там BMX, то есть мы хотим построить трассу BMX, но все равно это вытекает из нашего там велоспорта. Поэтому новый спорт, да, конечно, все приветствуется. Я, мои двери открыты, то есть приходят люди, приходят, приходят спортсмены. Я с ними обсуждаю, но я бы хотел так, чтобы не просто давайте постройте нам тут что-то, а чтобы это было предложение в предмете, да? то есть построить что, где и как, и сколько это будет стоить. Ну, потому что я не, как это сказать, не проектант, я не, слабо понимаю какой-то проект. Если люди приходят уже подготовленные, с проектами и все, то я думаю, что э, поддержат, а городская власть поддержит это, так сказать, внедрить в жизнь нашу. Спасибо вам, Алексей, за то, что пришли сегодня к нам в студию, поговорили о спорте и с нами, и ответили нашим телезрителям и радиослушателям. Я напомню нашим телезрителям, что мы общались с Алексеем Ярошем, заступник, заместителем Северодонецкого городского головы.